На ремонте два насоса водяного от омывателя стекол Таврии или Славуты. Один заводской, сейчас прочитаем название, Прамо. Второй вроде бы китайский какой-то. Уже стерлось. Какой-то... Не могу прочитать. Значит, оба были объявлены сгоревшими. Оказалось, что они рабочие. Надо снять вот эту крышку. Поддеваем отверточкой и ее туда выталкиваем. И там будет весь механизм, и вручную мы начинаем мотору помогать. Он разрабатывается, смазывается там немножечко маслом с одной стороны втулочка, и он успешно работает. Так же самое и этот. Вот здесь тоже поддевается отверточкой, и туда эту крышку снимается. И также здесь имеем доступ до втулки, которую надо смазать и вручную начинать прокручивать, помогать ему. С этой стороны вроде бы вода не попадает, и потому здесь смазка, наверное, есть. Но в лучшем, конечно, желательно его разобрать. Вот этот вот позволяет вот с этой стороны откинуть эту крышку. Но тяжеловато.